идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов, без выбора и без разговоров о важном, но с важными ценностями. И самое главное, без войны. Путин узурпировал власть на 20 лет. И что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем 400 тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты и полная изоляция с мировой арены. А еще красивые дворцы в Геленджике и Ново-Огарево. А теперь он планирует идти на еще один срок и править до самой своей смерти. Мы не позволим. Мы такие же россияне, как и вы. Мы тоже имеем право на волеизъявление. И наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Мы сделаем все, чтобы он успел из Ново-Огарева переехать в Полярный Волк. Мы знаем, как там относятся к местным жителям. Легион идет на выборы. Ждите нас. Ну і бійці легіону «Свобода Росії» показали, як переходили російсько-український кордон. На нічному відео добре видно просування техніки під прапорами підрозділ росіян. Водночас Сибірський батальйон також публікує відео операції на Росії. Звітують, тривають запеклі бої на території РФ. У своїх соцмережах бійці пишуть. Раніше ми говорили, що повалили злочинний диктаторський режим у РФ мирно. Не вийде. Його можна усунути лише зі зброєю в руках. Цієї ночі ми почали виконання обіцянки. Один із бійців також закликає росіян не йти на вибори Путіна. Пацани, помашіть ручкою. Вроді і рідно, а? Ну що, пацани, голосувати на бюлетенях. Давайте голосувати калібром. Всі, що 2,56, які є. Присоединяйся, Сибірський батальйон. Пацани, не сим. Жоні на зв'язі.